Pero quiero agradecerle a Dios por los diferentes regalos que Él me ha dado estando en este lugar. And I wanted to say about several gifts that God gave me here. Я хотел бы рассказать о некоторых дарах, которые Господь мне дал здесь. Y yo le agradezco porque estando aquí Él me permitió viajar al lugar en el que Él nació. Él me permitió conocer el lugar donde Él creció. И я благодарю Бога за то, что была возможность у меня поехать в, так понимаю, Израиль, вот, и чтобы увидеть тоже это место, святое место, да. And I also thank God that I had opportunity to go Israel and to travel there to see, you know, these holy places. Y en este lugar yo pude conocer muchas personas como ustedes y como yo. And at that place, I had the opportunity to meet different people like you and me. И в том месте я могла встретить людей, таких как вы и я. Pude ver cómo la fe levantaba iglesias cuando y proveía para comprar terrenos cuando no tenían la suficiente cantidad de dinero para comprarlos. И я видела тоже, как люди хранили свою веру, да, как люди собирали средства, чтобы покупать участки земли, когда не было денег, да, у кого-то, когда очень мало было денег. And I saw how people, they saved their faith, how they lived, you know, this time when when this time of poor times, yeah, when there wasn't money to buy land, yeah, to build a church. ¿Cómo destruía lugares pornográficos para utilizarlos para consejería a las personas? And how they destroyed some moral, you know, places to build their houses of God and to preach there about God. И как они разрушали разные аморальные, да, места, чтобы там проповедовать, чтобы там говорить Слово Божье. Pero lo que más me tocó fue el testimonio de una mujer judía. And you know, I heard one testimony of one woman from Israel. Yeah? И я однажды услышала свидетельство, когда была там, от одной еврейки. Ella conoció de Jesús y por aceptar a Jesús como su Salvador, su familia la rechazó. And when she came to Jesus, when she repented, her family they reject her. Her family like say that you should go out of our house. И когда она пришла к Богу, когда она покаялась, тогда ее семья просто отказалась от нее. La discriminaron, la botaron de la casa y quemaron su ropa en señal de luto, porque para ellos moría. And they said that for them she's dead. So, they said that you're not living with us anymore, so you're not part of our family. И они сказали, что сказали ей, да, что ты больше для нас ты мертва, для нас ты вообще никто. Вот они выкинули ее на улицу и сказали ей живи там. Y ella me decía. Tenemos que hablar de Jesús. Mi pueblo necesita conocer de Jesús. And she said to me that we must preach about Jesus. Our nations, they should hear about Jesus Christ. И она говорила мне, что мы должны проповедовать об Иисусе Христе, потому что наши народы должны слышать Евангелие о Иисусе Христе. Y ella ahora danza en las calles, danza judía y predica. And right now, like at the moment of her time, of her life, she is just dancing on the street, and she preaches gospel in this, you know, when, while dancing. И когда она сейчас, когда она там, да, в Израиле, она танцует на улице, и таким образом тоже она после этого проповедует об Иисусе Христе. Pero no es fácil predicar acerca del Mesías en Israel. And you know that it's not easy to preach about Messiah, to preach about Jesus Christ in Israel. И вы знаете, нелегко проповедовать о Мессии, о Иисусе Христе в Израиле. Y hoy nosotros tenemos la oportunidad de hablar de Jesús y no lo hacemos. And you know, we have this opportunity to preach about Jesus Christ and we don't do it usually. И вы знаете, когда у нас появляется какая-то возможность проповедовать о Иисусе Христе даже и сейчас, то в основном мы не делаем этого. Si en otros lugares del mundo yo estuviera hablando acerca de esto al salir, me mataran. And you know, en otros lugares del mundo, al salir de este lugar, por hablar de Jesús, me mataran. И вы знаете, в других местах, если да, там,
проповедовать об Иисусе Христе просто у входа в здание, да, могли просто убивать людей. And you know, in different nations, yeah, maybe you know it, even to preach at the exit, at the back of some building, it's really dangerous because you can be killed. Ella ahora está escribiendo su vida en un libro en hebreo para su pueblo y lo va a hacer también en inglés. And you know, she wrote a book in the Hebrew language about her life and also in English, for other people to hear about her life. И она, вы знаете, написала книгу на иврите и тоже на английском, то есть в своей жизни, чтобы другие люди видели это свидетельство, могли читать это свидетельство. Y lo único que yo digo es cuánto ella estuvo dispuesta a perder. ¿Cuánto hoy nosotros estamos hoy dispuestas a perder por aceptar a Jesús? Знаете, у меня вопрос такой есть. Сколько из нас, они потеряли что-то, да, или лишились чего-то, чтобы знать Иисуса Христа? And you know, I have a question today. How many people we left something or we lost something when we came to Jesus Christ? Hoy es la oportunidad para volver a Él. And you know, here this time is to get back to Jesus. Знаете, сейчас время вернуться к Иисусу Христу. Muchas gracias. Thank you. Спасибо. Здравствуйте, церковь. Hello, church. Я была верующая с детства, меня мама водила в церковь. No, I was a believer from my childhood. My mother, she took me to the church. Я видела, как она служит, и я тоже хотела служить. And I saw how she was serving there, and I wanted to serve also. Но пришел подростковый возраст, когда начались друзья, школа, и мне хотелось тоже попробовать, что такое гулять на улице. You know, when came this period of my teenager period, you know, teenage period, I wanted to try what is to hang outside with friends, what is to, you know, to try something, some different things. У меня не было друзей, поэтому мне хотелось их иметь, и я пыталась достигать их разными способами. And I didn't have friends, so I wanted to have them, and I tried to reach them with different, you know, different ways. Поэтому в мою жизнь приходило очень много разных искушений через этих друзей. And in my life came different, you know, different trials, different, you know, different things through these friends. Поэтому, конечно, что в один момент я сломалась, и, конечно, что я забыла о Христе, и я забыла, что я горела когда-то служением, и для меня важнее были друзья и их статус, что я могу быть тоже в статусе вместе с ними. You know, came time when I got broken, and I understand that my friends is not all that I should have, but also like there is Jesus that can be in my life. Я очень долгое время жила двойной жизнью. Я ходила в воскресенье в церковь, потому что мне было важно мнение моей мамы, и чтобы она меня, ну, не оставила. Но по как бы будним дням я не ходила никогда, я не разговаривала с Богом, я не общалась, и мне было намного проще просто делать вид, что Бога не существует. And you know, I was living a double life, let's say. On the weekend I went to church, but on the other days, yeah, through the week, I was living like there is no God. It was better for me. Приходили какие-то переломные моменты, мне было очень сложно. Я чувствовала пустоту внутри, и вроде бы я тянулась к Богу, я начинала искать, но вновь приходили искушения, и я снова просто я сдавалась. And you know, when this moments, breaking moments, they came to my life, I tried to believe in God, I tried to get back to Him, I tried to get closer to Him, but then came another challenge in my life, and then I give up. Я думала, что когда я перееду в Запорожье, я раньше ходила в другую церковь, и я буду ходить в церковь к ним, и я буду служить, и все в моей жизни поменяется, и поэтому это было смыслом, но это было одной из причин, почему я хотела переехать, почему я переехала в Запорожье. You know, and there was and there is one church in the city that I wanted to, because of this church, I wanted to move to this city, because I live in another city. And I
I planned like I will go to this church, I will serve, and everything will be okay. Для меня был важен статус, поэтому здесь я тоже не ходила в церковь, и я все время искала что-то другое. Во мне была пустота, что я пыталась заполнить, и здесь я, ну, я не ходила в церковь. But still, when I came here, when I was studying, of course, I didn't come to church. Everything was the same. И просто однажды я поняла, что, ну, меня охватила полностью пустота, я полностью пуста, во мне нет ничего, что могло бы осветить людям, что, ну, могло бы соответствовать Библии, потому что я знала Библию хорошо. And, you know, then came a moment when I understood that in me is only emptiness, nothing else, only emptiness, and I understand that like I should change something. И я просто приехала домой на выходные, и я лежала дома, никого не было, и я что-то смотрела, и я просто понимала, что, ну, я даже не вникала в то, что я смотрела, мои мысли были одни. Для чего тебе дальше жить? Что, какой смысл твоей жизни? Почему ты не можешь сейчас умереть? Mm-hmm. And then on the weekend I came back home, and when I was like watching a movie, I just didn't my thoughts were like about another thing, like why are you still living? Or why won't you just kill yourself right now? И тогда, конечно, что, ну, я думала, что хорошо, сейчас я просто умру, и все закончится. And then I agreed with that. So if I will kill myself right now, everything will finish. Но что-то начало просто говорить внутри о том, что есть другой выход, есть жизнь. But then inside of me start to speak something starts to speak like still there is life, still there is something, there is future. И просто вот как есть такая постановка, где, ну, девушка начинает, ну, она, ее хватило много искушений, она начинает прорываться к Иисусу. You know, as in this drama, maybe you saw it, as girl is sitting in the center and around her demons and all of that and all the stuff, dark stuff, and she's trying to reach Jesus. She's trying to at least yet to give him a hand. И просто внутри меня просто начало все рваться, и, ну, несмотря на то, что дома у меня есть много календариков, много всяких молитв висит на стенах, на холодильнике, я не знала Иисуса, я никогда не видела Его как выход, и просто в тот момент я поняла о том, что нет, у меня есть другая жизнь, у меня есть другой выход. And then, you know, though in my house, in my flat, I have a lot of, you know, a lot of different calendars with verses of Bible, but still I didn't know about God. I didn't know even God. So, and then I heard a voice that I should get to know God. I should get to know Him. Я начала просить у Бога, чтобы Он что-то менял в моей жизни, чтобы Он дал действительно мне друзей, которые будут вести меня все-таки к Богу, а не в противоположную сторону. И я просто молилась, и Бог сказал о том, что я дам тебе то, что, ну, то, в чем ты нуждаешься, если ты будешь искать меня, если сначала стану для тебя важнее я, чем твои друзья. And then I, you know, I started to pray like, Jesus, give me friends that will lead me to you, that won't lead me out of you. And then he said, I will give you such friends that will support you, that will be with you, that will help you to move in me, to move in the right way. But you should leave your old friends and you should submit yourself to me. Это был мой конец моего учебного года, то есть я заканчивала свое обучение, и Бог начал исполнять свои обещания. You know, that was my last year of education, and then God started to fulfill His promises. Он начал давать мне действительно очень прекрасных друзей. Он дал мне команду мою, помню, создателя RTC. And then He gave me my team. RTC team. Просто я нашла церковь, и это не просто церковь, это моя семья. And, you know, I found church, and it's not just a church, but it's my family. Просто я понимаю о том, что, оглядываясь назад, я могу видеть о том, что Бог меня вел, мою семью от начала нашего покаяния, от начала маминого покаяния, как мама покаялась. And then, you know, right now, when I look back, I see how God led us from the point when my mother was repented. Поэтому действительно я просто верю о том, что Бог, Он ведет меня, Он ведет каждого
просто от начала, потому что он дал обещание, как Чидима говорил, о том, что действительно Бог не оставляет. Если мы действительно просто ищем его, то ну, Бог рядом со мной до сегодняшнего дня, и это прекрасно. You know how Chidima said that God, he is faithful, so he doesn't leave you. And right now still he is with you, he is with me. I thank God for that. Thank you. Hallelujah. Did we receive anything from any of the testimonies? Вы приняли что-нибудь из этих свидетельств, которые были? Praise God. Did anybody receive anything? Tell yourself, say, I shall not die. И скажи, я не умру. But live to declare the works of the Lord. Но я буду жить. Я буду жить. In the land of the living. На земле Божьей. I'm not going to die. You who are not seeing it confidence. I will not die. Скажите, I don't я know не for умру, you. Но буду жить. Praise God. Аллилуйя. Okay, it's time for us to celebrate wonderful people in the presence of сейчас, God. Наступило время, чтобы мы поздравили людей. That means we understand what is next. Да, то есть вы понимаете, что мы сейчас будем делать. Мы сейчас поздравим людей, которые были рождены в апреле. Поэтому если вы были рождены в апреле, вы можете выходить наперед. Давайте прославим Господа за них. Да, и я тоже часть их. Я тоже буду выходить наперед. Да, давайте выйдем наперед всех, кого день рождения в апреле. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Вау. This is wonderful. Это прекрасно. Amen. Аминь. Is that all? Это все? Okay. Please let's be on our feet. Хорошо, давайте поднимемся, будем молиться. Our hands to this blessed ones. Будем молиться за этих благословенных declare the людей. Word of the Lord upon their life. Будем провозглашать Слово Божье в их жизни. Begin to speak forth life, because you know that провозглашай whatever жизнь, you speak comes forth. Потому что мы знаем, что все, что мы говорим, оно происходит. Whatever you want to see in your life, I want you to declare. Тоже провозглашай все, что ты хочешь видеть в своей жизни, провозглашай об их жизни. For the blessings of God, the joy of the Lord, the peace of the Lord. Благословение Божие, мир Божий, радость, мудрость. Surrounding them round about, пусть Бог кружит их со всех сторон, чтобы везде они видели благословение Божие во имя Иисуса Христа. The Lord will strengthen them even when they are weak. Господь, ты укрепляешь их. Father, we give you praise. Господь, прославляем we thank you for the ones that are standing before your throne of grace. Благодарим тебя за тех, кто стоит впереди. Jehovah God, we are celebrating them in your name. Да, Боже, мы поздравляем их в твоем имени, Господь. Мы провозглашаем твое благословение в жизни. Твой свет, Господь. Пусть твоя слава да будет сиять через них во имя Иисуса Христа. Воздаем тебе всю славу во имя Иисуса Христа. Молимся. Аминь. So I'm going to give you the mic. You will say your name, сейчас your мы name, передадим микрофон, and then и вы скажете birthday. Имя и когда у вас день рождения, какое число и то есть числа, да? Нирмал Лев, 22 апреля. Нирмал, 22 значит, апреля. Джоанна, 20 апреля. 20th of April, Джоанна. Саша, 8. Саша, 8th of April. Вероника, 26. 26th of April, Вероника. Даша, 13. 13. Лариса, 20. 20, Лариса. Андрей, 4. Andrew, 4th of April. У меня случай with me. Okay, 9th, April 9th. 9 апреля. Уго, 6th. Уго, 6. Барат, 17. Барат, 17. Лесли, 25th. Лесли, 21. Favor Tatsiet. Hallelujah. Please let's come forward and celebrate these ones in God's presence in just like 1 minute. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. And as I'm taking this last one, please let's round up our hugs and have our seats. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Amen. Hallelujah. God is wonderful. Please let's have our seat in God's presence. Давайте вернемся на места.
Amen. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. We can continue after the end of the service. Мы продолжим после служения, да. Мы тоже поздравляем друг друга. Okay, I want each and every one of us to settle down. Я хотел бы, чтобы мы все присели и перейдем к следующему, следующей части нашего служения. Хочу, чтобы мы были сегодня внимательны, насколько это можно, ко всему, что будет сегодня на сцене. Скажи соседу, если он тебя отвлекает, скажи, не отвлекай меня. На протяжении служения. Давайте прославим Господа за театральное служение. I'm so thirsty. I'm so, so thirsty. God, water is so important. Do you know you can go many days without food, but you can't survive without water. God, water is so good. Water is life, really. Hey, you look thirsty. No, I'm not. Do you want some water? I'm strong. I'm in a hurry. I can drink now. Really? No. Are you sure? No, I'm not so thirsty right now. Okay. I'm in a hurry, so thank you. I drink when I come back. Water is good. Hey, you also look thirsty. No. I'm not thirsty. Thank you. Maybe later. Oh, okay. Are you sure? But wait, on the second thought, let me have some. Oh, okay. Yeah, let me have some. Water is life. Oh, man. This is refreshing. Honestly, water is life. Thank you so much. You're welcome. Oh, man. Thank you. Oh, see you later. Where is she? Where did she go? Where's the girl with water? I need water now. I'm ready now. I'm so thirsty. God, where did she go? Please, I'm so thirsty right now. I want water. Where did she go? I need water. You're thirsty now, eh? Yeah, I am. Please, give me some water, please. Oh, thank you. Water. Thank you. Water is life. The Spirit of God is life. The word of God is life. Joseph, I need your help with translation. Praise the Lord. Let's put our hands together for Jesus. Hallelujah. You know, water is life. Вы знаете, вода — это жизнь. The Spirit of God is life. И Дух Божий — это жизнь. The word of God is life. Слово Божие — это жизнь. Don't wait until you are tired and dehydrated. Поэтому не жди до того момента, пока ты будешь уже обезвожен, да, то есть когда тебе будет уже плохо. Before you seek for God. И поэтому ищи Бога каждое время в своей жизни. Seek for God early while He may be found. Ищи Бога везде, где можно его найти. God bless you all in Jesus' name. Слава Богу. Praise the Lord. Слава Господу. Please let's call for the children. Давайте пригласим детей. Praise God, even as Mom and Lisa will pray for them. Да, и Hallelujah. Please put your hands together for Jesus. Давайте прославим Господа. Да, мы ждем, пока детей отпускают. Приветствуем их, это наше прекрасное, самое лучшее, что может быть. The best that we can have, amen. Можно ли сравнить это с машиной? Can it be compared with car? Нет, конечно, or with something лучше. With money is better than money. И, конечно, наша традиция приятная, прекрасная. Мы называем их по именам. And как Бог нас знает по имени. Call them by мы name. Хотим знать, да? Ты хочешь знать их по имени? They wanna, это важно. Это твоя любовь. Do we know them by name? Служение. So let's Итак, call them by name. Итак, мы приветствуем Сашу. Брата Славика. Да, да. Приветствуем. Мы приветствуем Катю, Сашу, девочку, вот. Приветствуем Аню, это вот сестрички с сердечками. Приветствуем Пашу, Яна, приветствуем Фареса, Михея, приветствуем, Данила, приветствуем, Сашу, девочку, снова. Ивана, приветствуем, Амелию, приветствуем. Егор, спасибо, что ты с нами сегодня. Приветствуем Тимофея, Богдана, приветствуем. Амиру приветствуем. Вот Амира там уже, вот так она стоит уже сама.
И приветствуем, конечно, Алину. Алина, Маши, мы скучали за тобой, Алина. Вот она, Алина. И вы знаете, мы сегодня вот так чуть-чуть почитали с детьми Деяния, 23 главу. You know, today we read, там потрясающая история. Acts 21. Там такие действия просто лучше всякого фильма. And we read the, you know, может быть, вы почитаете different things that we, сами или с родителями. That's better than any и movie. Вот там история, когда there is a story. Максим, да? Пришел. Максим? Максима приветствуем. Максим, okay. Спасибо, что тоже пришел. И там такая история, there is a story, что против одного человека, Павла, against one, person, Paul, подняли 40 человек, которые сказали, people, мы не будем есть и не будем пить, пока его не убьем. Came out. And they say that we won't drink, we won't eat until we kill him. Об этом узнает командир армии. And then this like governor of army get to know about this. Римская армия. И он хочет его сохранить, Павла. And then he wants to save Paul. И что он делает? Then what he does? Он берет 200 солдат. He took 200 soldiers. Солдат? Это больше, чем здесь людей. He is more than here или people. Здесь 200? More than 200. Не знаю, может быть, здесь yeah? 200. I know, maybe here is 200. Он берет 200 солдат для одного Павла. And, но это еще не все. He took 200 soldiers. Он берет for Paul. 70 всадников. And then 700 horses, yeah, with soldiers это? On them. Смотрю и думаю, сколько это, может, вот половина людей, да? Maybe it's half но это в наше время, here. Представьте, если бы это в наше время, just это были imagine, бы какие-то бронированные машины, it да? Would be like, you know, да? Some, или танки, 70 танков, some tanks, 200 maybe, солдат, 70 tanks, and, 200 soldiers. Копьеносцев. And 200 people копья, with они spear. Стреляли копьями. То есть это снайперы, да, сегодня? Yes, so right now да? They are snipers. 200 снайперов. Это просто, чтобы snipers. Сохранить одного Павла. Just imagine, just for one person, и вот for они Paul. Окружили его. Павла, they, написано, посадили на коня. Him, то есть его посадили тоже в танк, наверное. Surrounded him. Бронированную and машину. I think he was also бы, in this one of these tanks, да? You know, one of these cars. И вот они его сопровождают все. And then they were coming with him. They were like... Я хочу, чтобы мы таким Богом восхищались, таким Богом, Иисусом Христом, I, нашим Богом. You know, с тобой. I want us to just amaze with such God that we have. Он хранит тебя. That he keeps you. Если вдруг будет опасность у тебя, ты if you have a dangerous situation, ты вспомни, yeah, как have Бог a danger. Хранил Павла. You should remember да? About this God that Бог saved Paul. Скажет про тебя. He will, Бог скажет про тебя. He will say about you да? To one chief, you know, to one person that is sitting there. А если не and будет так, provide, то будут ангелы. Много-много ангелов, как снайперы. There'll be a lot of angels then. Как солдаты вокруг тебя, сохранят тебя. Будем благодарить Бога, да? Soldiers. So Бог let's thank God. Я думаю, что дети могли бы рассказать, как Бог хранит их. No, есть I know такое? That, that, знаешь, children как Бог тебя can, хранит? Can да? Say было how такое? God keep them. Было? У кого-то было такое, когда Бог have хранит you ever тебя, this, you know, had this от time when God kept you, да? Kept you? Конечно. Of course. Благодарим. Okay, let's thank God. Благословляю. Let's bless them. Господь, мы как церковь, как одна семья. God, we as one church, детей. As one family, we bless our это children. Это наши дети, это наши сокровища, and это наши наследие. Children. Это то поколение, на которое ты смотришь с удовольствием. And это this то our, вечное потомство твое, look, которое ты видел, умирая на кресте. Upon, ты говорил, я умираю за нее, за and него, you say за that тебя you умираю. For them, чтобы ты жил со мной потом, them. Чтобы спасать тебя, чтобы сохранять тебя. Чтобы любить and тебя, you, you оберегать, are with вести тебя with them, по жизни. To keep them, чтобы to guide вложить them. В тебя свои мечты, прекрасные to put мечты, in them your dreams, мечты Lord. И дать тебе силы and to give совершить them, это великое, достигнуть чего-то, высоты какой-то great, своей жизни. Мы благословляем каждого нашего сына и дочь. Благословляем God. И провозглашаем твою защиту над ними. Мы благодарим тебя, что ты уже сказал о том, security. Что твои ангелы, они ополчаются вокруг наших детей. And you say that angels are around us. Настолько важны наши дети тебе. And they keep keep us and мы keep children. Мы тоже дорожим ими, и мы хотим их научить любить тебя God, и знать we want, тебя. We want to to teach them how to value you, how to appreciate you. Благословляем родителей. We thank you. We thank you also. We thank you and we bless parents. We bless brothers and sisters. We bless teachers of Bible school. In the name of Jesus. Amen. Благословляем вас. Это вам. Хлопают вам, тебе. Проходите. Okay. Hallelujah. Jesus Господ. Jesus is Lord. Аллилуйя. Ты можешь сказать снова твоему соседу, я рад тебя видеть, друг. You say to neighbor, I'm so glad to see you once again.
Если не знаешь, как зовут твоего соседа, можешь спросить. You don't know what's name of your neighbor, you can ask. Surely you can ask. What's your name? Пожалуйста, откроем вместе Слово Божие. And let's open the Bible. Let's open the Word of God. Евангелие от Марка, 14 глава. In the Gospel of Mark, chapter 14. И 66 стиха. Gospel of Mark, chapter 14, from 66. Gospel of Mark, chapter 14, from verse 66. Когда Петр был на дворе внизу, пришла одна из служанок пресвященника, и увидевши Петра, греющегося и осмотревшись в него, сказала: «И ты был с Иисусом Назарянином». Но он отрекся, сказав: «Не знаю и не понимаю, что ты говоришь», и вышел вон на передний двор и запел петух. Служанка, увидевши его опять, начала говорить стоявшим тут: «Этот из них». Он опять отрекся, спустя немного стоявший тут опять стали говорить Петру: «Точно ты из них, ибо ты галилеянин, и наречие твое исходно». Он же начал клясться и божиться: «Не знаю человека этого, о котором говорите». Тогда петух запел во второй раз и исполнил Петр слово, сказанное ему Иисусом: «Прежде, нежели петух пропоет дважды, трижды отречется от меня», и начал плакать. Аминь. Можем склонить голову и помолимся, пожалуйста. Отец, во имя Иисуса Христа, мы благодарим Тебя за Твою милость и благость, за этот день, который Ты сотворил для Твоей славы. Я молю Тебя, Господь, пусть Твое Слово достигает каждого сердца сегодня в этом месте. Мы здесь собраны во имя Иисуса Христа. Пусть всякое дело дьявола, пусть всякое оружие дьявола, пусть всякие узлы дьявольские, пусть будут связаны, пусть будут разрушены. Destroyed во имя Иисуса in Jesus Христа. Name. Во имя Иисуса in Христа. Jesus всякий name. Узел, который удерживает Богу действует жизни человека в этом месте, мы развязываем во имя Иисуса we Христа. Break in Jesus name. Благодарим Тебя. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. John, please, the monitor which off here, because the... Praise God. Слава Богу. God is good. Бог Today благ. I will share with you a word. Значит, сегодня я поделюсь с вами словом. That seeking a root. Значит, поиск корня. Корня. Seeking a root. Поиск корня. And I want simply to share you about two histories that I chose to share this preach this afternoon. Я хотел бы рассказать две истории, которые выбрал для того, чтобы рассказать подробнее, Peter, да, на примере. Апостол Питер. И эта история произошла в жизни апостола Петра. He rejected Jesus three times. Он отрекся от Иисуса Христа три раза. Three times and after he cried. И после он заплакал, как написано. Yes, I want to remember, let together to imagine what this happened. Давайте представим, что как это происходило. He don't want to know, let to know no one that he is a disciple of Christ. И он не хотел, чтобы кто-то знал, что он ученик Иисуса. He came very, very silent as И он пришел очень тихо, secret disciple. Знаете, как тайный ученик. Jesus was there and Иисус he was вдалеке, far from him. И он был, то есть, далек от Иисуса. And after he seated among После the people, он сел там рядом с людьми. He there was a bonfire. И было написано, да, написано, что был костер. There was a bonfire, был огонь. And he sat among them. И он сел вот рядом у костра. And he was expecting what will happen with Jesus. И он ожидал, что произойдет с Иисусом. And in this moment appeared a lady. И потом появилась одна леди. This lady, и эта леди really was a very big tester. И эта леди была одним из самых, знаете, больших таких испытаний. Tester, do you know this word tester? Знаете, да, такое слово испытание. Tester is right. Yes. Is right, Mary, the word tester. Yes. Испытатель, да? This word that the person who will test you, test, да? Test. Окей, okay, испытатель. That who tests you. Тот, который испытывает тебя. The examinator, yes, examinator. Examinator, да? Yes, examinator.
What is your spiritual condition today? Какое твое духовное состояние сегодня? Example, you are in the bus. Например, ты такой в маршрутке едешь, в автобусе. One person. И один человек наступает тебе на ногу. Ага. И ты такой сразу возбудился. This person is the examiner of your internal. Этот человек является испытателем твоего внутреннего как бы. Погода. Weather. Weather. Yes, for your internal weather. What is inside of you? Испытывает твою внутреннюю погоду, то есть что внутри тебя? And the Lord allows some examiners to come to your life. И Господь вот он позволяет некоторым испытателям приходить в твою жизнь. To check what is inside of you. Чтобы проверить, что внутри тебя. What is the feelings inside of you? Какие чувства внутри тебя? What is your behavior? Какое у тебя поведение? When these examiners coming. Когда такие испытатели приходят? Do you are with me? Вы со мной? These examiners the Lord used to check us. И этих испытателей Господь использует, чтобы проверить нас. Someday the Lord sent to Joseph the wife of Potiphar. Однажды Господь он, значит, послал к Иосифу жену Потифара. Let's say not sent, but alone. Давайте скажем, ну не отправил, да, а позволил. This will correct the word. Это будет правильнее. Alone. Позволил жене Потифара прийти к Иосифу. This woman. И это, значит, женщина. This woman examined Joseph. Она испытала Иосифа. She tempted Joseph. Она, конечно, она искусила Иосифа. Hey, come with me. Эй, пошли со мной. We will have a wonderful night together. Хорошо проведем ночь. But. Но. Joseph said to her. Иисус сказал, точнее, Иосиф сказал ей. I am fear of God. Я боюсь Бога. I have a fear of God. Я имею страх Божий. I cannot do this everything. Я не могу такого сделать. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Аминь. But Peter. Но Петр. Said to the woman. Сказал этой служанке. First time. Первый раз. I don't know him. Я не знаю его. The second time, the same woman. Та же девушка. The same woman come. Та же девушка такая пришла. Hey. Hey. Really, you are from him. Hey, from ты один из них. Ты один из них. No, I never saw him. Не, я никогда не видел его. I even don't know the name of Jesus. Я даже не знаю его имя. Sometime. Знаете, однажды. This happened not with our students. Вот это не произошло по-любому не с нашими студентами. This is from other students from Australia. А студенты из Австралии. You go to the Sunday service. Ты вот приходишь на воскресное служение. And you have the Bible with you. Часть Библии, да? And you go to the from the hostel. С собой и ты идешь с, значит, с общежития. Where do you go? Куда ты идешь? I am going to meet someone in that other hostel. А я иду в другое общежитие. You go to some place? Yes, I was to some place. А ты куда ты идешь, да? What is the book? What you carry? Что у тебя в руке, да? Что это за книга? This is physiology. Это физиология. Why? Почему? Because this examiner. Потому что эти испытатели. This examiner want to check. Хотят проверить. Are you a truly Christian? Ты настоящий христианин? Or not? Или нет? You're with me? Вы со мной? You're with me? Вы со мной? Praise the Lord. Say to your neighbor, I love Jesus. Скажи соседу, я люблю Иисуса. I love Jesus. Я люблю Иисуса. But Peter. Но Петр. Peter rejected Jesus. And after he started so hard crying. Петр отрекся от Иисуса и начал плакать. Cried, why I did this? Начал реветь, почему я это сделал? This was the fulfillment of the prophecy of the Lord. Ну, знаете, это было одно из исполнений пророчества Иисуса Христа. And after. И однажды, вот, и после этого. He was very frustrated. Он был очень разочарован. He condemned himself. И он начал осуждать себя. He maybe disqualify himself. Может даже он так дисквалифицировал себя. Yes, he said to himself, I cannot be a disciple of Christ. Он сказал, может он сказал, что я больше не могу быть одним из учеников Иисуса Христа. I am not worthy. Я недостоин. Maybe better John. Может лучше там Иоанн. Better James. Или Яков. Better others, Matthew. Или другие еще, Матфей. But Jesus, I am not worthy more of your friendship. Я больше недостоин быть учеником. I will believe in you. Я буду верить в тебя. But I cannot be the pillars of your church. Но я не могу быть одним из столбов твоей церкви.
you can account with me. I will support the ministry financially. Конечно, ты можешь, ну, там, это быть со мной, там, я буду поддерживать финансово. Рассчитывать, да. Yes, I will help the ministry. Я буду помогать служению. Я буду молиться. I will even fast sometimes. Я буду поститься иногда. But I really, но I cannot be more a pillar of church. Ну вот, честно, я не, больше не могу быть Because одним из столпов. I am frustrated. Потому что я разочарован. Because I lie. Потому что я соврал. Because I disappoint you. Потому что я разочаровал тебя, расстроил тебя. And he start thinking about his return back to his last profession. He was a fisherman, yes? И потом он, значит, начал, может, задумываться о возвращении к своей предыдущей профессии, да, то есть, ну, вообще к своей профессии, то есть к тому, чтобы быть рыбаком. But но the Lord had other plan. Но у Бога был другой план. Но у Господа был другой план. One place, chapter 16, Mark, chapter 16, verse 7. Еще Марка, 16 глава, 7 стих. Но идите, скажите ученикам его и Петру, что он встретит вас в Галилее. Там его увидите, как он и сказал вам. Here the Lord is speaking. И здесь Господь говорит. I invite every one of you. Я пригласил всех вас. But I am special invite you, Natasha. Но я особенно пригласил тебя, Наташа. Do you know, it's very, very important to understand this. Знаете, это очень важно понять. That here the Lord is inviting everyone. Что Господь здесь приглашает всех. But he is especially one person. Но он избирает особенно. Say to everyone. Некоторых. Он посылает всех. Say to everyone. Он говорит всем. Come. Придите. I will expect for you. Я буду ожидать вас. But especially say to Peter. Но особенно он сказал Петру. I will expect for you, Peter. Я буду ожидать тебя. And today. И сегодня. I believe. Я верю. The Lord is calling to you especially. Господь называет тебя особенно. Say to Masha. Скажи Маше. Say to Natasha. Скажи Наташе. Say to Pasha. Скажи Паше. Say to Dipti. Скажи Дипти. Say to James. Скажи Say to Джеймсу. Perpetual. Скажи Илья Рикардо. Рикардо. Или Лесли. Или Лесли. I want to have a personal encounter with you. Я хочу иметь личную встречу с тобой. I want to have a personal encounter with you. Я хочу иметь личную встречу с тобой. And he called you by name. И он называет тебя по имени. And he came to Galilee. И вот он пришел в Галилею. Let's pass the next history, John. И давайте перейдем к следующей, значит, истории. Chapter of John, chapter 21. Написано в Иоанна, 21 глава. This chapter is the chapter of restoration of Peter. Здесь написано о восстановлении Петра. And I will take with you three verses. Вот я прочитаю всего лишь три стиха. 21 verse 9. 9 с 9 стиха. Когда же вышли на землю, видят разложенный огонь и на нем лежащую рыбу и хлеб. Amen. Amen. Peter betrayed Jesus. Петр предал Иисуса. Yes, he rejected Jesus. Он отрекся от Иисуса. Behind the bonfire. Значит, перед вот огнем, да? За костром. За костром. Да, или за костром. Yes, или возле костра, да? Да. Okay. He rejected Jesus behind the bonfire. Он отрекся возле костра, значит, да? Он грелся там. And now Jesus is expecting. Иисус ожидает его сейчас. After his resurrection. Уже после воскресения. He is expecting from him around the bonfire. Ожидает его тоже у костра. But this bonfire was his bonfire. Но этот костер уже был Иисусов. Hallelujah. Костер. Hallelujah. And is in difference of the first bonfire. И вот разница между вот первым костром, да? That bonfire. Тот костер. Was without bread and without fish. Был без рыбы и без хлеба. And now Jesus is expecting. А сейчас Иисус ожидает Peter, Петра. With fish and with bread. Уже с рыбой и хлебом. And I want to remember you. Я хочу напомнить вам. That Peter was all the night in the sea. Что Петр всю ночь провел в море, и он, ему холодно, он замерз, и он устал. And he recognized, he's my master. И он узнает, что это учитель. And he is expecting around the bonfire. И учитель ожидает у костра. And there is fish and this is bread. И там есть пища, там есть хлеб и рыба.
Brothers and sisters. Братья и сестры. So often. Очень часто. The Lord will invite you. Господь будет приглашать тебя. To that place that is for you very painful. В то, то место, где у тебя была большая боль. To that place that you understand that there is the root of your problem. То место, где ты понимаешь, что там есть корень проблемы. Peter remembered that evening. Петр вспомнил, конечно, тот вечер. When he rejected the Lord. Когда он отрекся от Иисуса. And the Lord now is inviting Peter, come. И сейчас I expecting Иисус you приглашает the fire. Его, да, говорит, что я ожидаю тебя у костра. Because I want to restore you here. Потому что я хочу восстановить тебя именно здесь. Here is the root of your problem именно today. Здесь корень твоей проблемы. I want to change here something. Я хочу сегодня здесь изменить кое-что. I have food for you. У меня есть пища для тебя. I have bread and fish for you. У меня есть хлеб и рыба для тебя. And this is not all. И это не все. Come, please, with me. Еще давайте дальше читать. From verse 15-17. Значит, 15 стих. Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру: «Симон Йонин, любишь ли ты меня больше, нежели они?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси ансев моих». Еще говорит ему в другой раз: «Симон Йонин, любишь ли ты меня?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Говорит ему в третий раз: «Симон Йонин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его: «Любишь ли меня?» И сказал ему: «Господи, ты все знаешь, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Аллилуйя! Peter rejected three times. Петр отрекся три раза. And now he's speaking to Jesus: «I love you, Jesus», three times. И теперь он говорит Иисусу три раза: «Я люблю тебя». Each time, каждый раз, when you have some root of the problem, когда у тебя есть какой-то корень проблемы, the Lord already prepared for you, Господь уже приготовил для тебя something that will replace this root. Приготовил для тебя что-то, что заменит этот корень. Because when you take some root from some place, потому что когда ты вырываешь корень из земли, appear an empty place there. То появляется такое, значит, яма такая, да, ямка. When you take some root from some place, вырываешь корень из какого-то места, root of some tree, да, of корень some, какого-то дерева, some, plant, да, какого-то растения, сорняка, такая пустота какая-то, да, появляется. This is your soul. Это есть душа. Your soul. Вот you understand? This is the reason of my problem. Понимаешь, что это есть вот корень проблемы. I cannot forgive this person. Я не могу простить того человека. I cannot forgive my father. Я не могу простить папу. I cannot forgive my mother. Я не могу простить маму. I cannot forgive that pastor. Я не могу простить пастора. I cannot forgive that leader. Я не могу простить лидера. I cannot forgive my sister. Не могу простить сестру. I cannot forgive my brother. Брата. I cannot forgive my husband. Не могу простить мужа. Maybe he already died. Может быть, они уже мертвы. Maybe she already died. Может быть, он уже мертв или она уже мертва.